Знаешь, на кого похож у Кто меня у, нас, у меня вариантов несколько ельцин э, геннадий горин э, олег Тиньков и э, из клуба краснодар э, э, Галецкий вот а еще это турчинский турчинский еще вот а ты еще похож на нашего прапорщика я подполковник подполковник да а прапорщик какой армии Прапорщик какой армии? Российская Федерация. Понимаю. Ты сам русский? Нет, я чеченец. А ты служишь в армии Российской Федерации? Служил. А сейчас срочку служил? Нет. Контракт. Да. За ленточкой. Среди своих служил. Среди своих служил Ахмат или вооруженных сил? Да, Ахмад. Ну, Ахмат, Ахмат это же не армия, Ахмат это Росгвардия. Нет. Как это нет? Ахмат это подразделение Росгвардии. Груз спецназ. Называется Ахмат. Груз спецназ? Ахмат. Да. Ахмад. Да. Сейчас переименовали же ее. В Ахмад. Но ну, это, наверное, одно из подразделений Главного разведывательного управления спецназа. Пятое отдельное э, управление, э, как раз и, и был спецназ. Там создали подразделение Ахмат. Да. Интересно. Уже. И я, честно сказать, ну меня не следил за этим, я что, я мазута простая? За ленточкой службу нес? Да. Я понимаю тебя. А тебе сколько лет, сынок? А сколько даже? 26, 27. 22. Как же ты попал в спецназ главного разведывательного управления? Вот так, когда есть, нормально все бывает. Так это ж служба не из сладких. Я знаю. Позвони знаешь. Гуноев зовут. Как, как? Фамилия Гуноев. Твоя? Да. Моя фамилия Бондарян. Как? Позывной Гуно. А, Гуно. Моя фамилия... Меня зовут Пополковник Бондаренко Степан Андреевич, мой позывной юрист. Но я, я танкист. Понял. Но я танкист. А я артиллерист, Папа. Ну, в смысле, это ты по военно-учетной специальности, да, артиллерист? Оттуда тебя забрали в спецназ ГРУ. А где подготовку проходил? В Чечне. Все в Чечне. В Чечне? Ах ты ж, твою мать! Хорошо, вы Да я не на тебя. Что случилось? Кто вас расстроил? Не, ничего. Сорвался парень из спецназа. Жалко. Может, переключился просто? Может, конечно, может. Ну, интересно, разговор был. На, на полуслове оборвался а, Ахмад спецназ был Может быть, что случилось. Может, и так, конечно, война идет. Все может быть. Но вы не расстраивайтесь. Да и не расстраивайся. Я просто уставший. что ты решил, что я расстроился? Ну, глаза у вас какие-то расстроены. У, по... у меня, да ну как тебе сказать, я э, четвертый год на войне, я уже просто, да, я уже просто немного расстроен. Ну да, видно подавленное состояние. Ну да, да, это есть, это есть. А чем занимаетесь? Воюю. Ну это понятно, а направление какое у вас? Белгород. Ого, а подразделение у вас какое? Тебе зачем это знать? Просто интересно, не скажу. Может, вы за дрон отвечаете? Может, что-то еще? Может, отвечаю, что может, что-то еще. рыбак я. Что Скажем интересно. так, рыбак. Я вот, наверное, самое лучшее слово, которое подходит к моей деятельности. Рыбацкая деятельность. -а Рыбу -а, ловлю. Прикольно блин, я пару раз на рыбалке только был. Ну, это бывает. Ну что ж, когда-то кто-то первый раз ходит, естественно, на такие ну, мероприятия. Да. А ты сам-то откуда и чем занимаешься? Я с Москвы работаю. Блин, хотел пойти служить, но сказали-то, что нет. Кто тебе такое сказал? Я сам пришел в военкомат с документами. Ну, вы ну что, тебя не взяли? Да. Что это? Сказали, не подхожу к каким-то параметрам. По каким? Да. Типа. Э, Какое-то психологическое состояние, что-то еще. Я говорю, так, я ну шоу". да, у нас же служат все, особенно, вот, знаешь, когда мы из тюрем набираем, они же у нас все по психологическому состоянию подходят, а ты не подошел. Знаешь, сколько я раз? я серьезно я пришел с документами, А сколько, сколько тебе лет? Мне 27. А службу ты служил срочно? Срочно нет, я не годен. Ну, значит, военную кафедру какую-нибудь заканчивал. Mm. А не годен ты по каким параметрам здоровья? Состояние здоровье, У меня плоскостопие крайней стадии. У меня травма позвоночника, у меня слабая сердце. А, ну, то есть ты инвалид, и... грубо говоря. А что ж ты пошел в военкомат, возникает вопрос. Да захотел, почему нет. А, не а то есть поиздеваться над работниками военкомата, да? Нет, почему? Если бы взяли, я бы, наоборот, помог, какую-то пользу принес. Ну, конечно, принес бы удобрение, бы послужил с такими болезнями. Почему? Ну, а куда плохо. с такими, с такими болезнями? Какую ты можешь пользу принести? Ну, я же как-то живу, спортом занимаюсь, бегаю-бегаю. А, тогда приезжай к нам, я возьму, оформлю честно. Куда приезжать? В Белгород, я же тебе сказал. А какую часть, куда там? Ты приезжай в военкомат. Прям в военкомат? Да, в городской военкомат города Белгород. Блин, прикольно, надо будет поехать. А, а билеты, привезешь билетик, привезешь билетик, если предоставишь, мы тебе его оплатим. И проживание в течение двух дней, если ты вдруг не подойдешь, и обратно билет оплатим, если вдруг не подойдешь. Но ты подойдешь. Мне... Я тебе гарантирую. Обойди, ну ты спортом занимаешься, тебе хватает здоровья спортом заниматься, бегать. Ты сам только что сказал. Мне, О, этого, да, я мне этого достаточно более чем. Периодически в тир хожу, стреляю. В цирк? В тир. Ну это дело такое, стрелковые бои сейчас, в общем-то, вещь не очень распространенная. Скажем, все равно. скажем прямо. Но все равно очень полезный навык, да. Рыбаком будешь, да. как я рукопашка... Ну, в общем, все очень нужные мероприятия в войне дронов ⁇ это самые необходимые навыки. Но не важно, важно, что здоровье твое позволяет тебе на самом деле... Ложить. Блин, я на самом деле куда-нибудь пошел на передовой, не на дроны. Ну, пойдешь в окопы. Блин, но копать не интересно... Не, не, копы все равно копать. Даже если ты в штурма пойдешь, да, так сказать, в подразделения, которые ведут активные наступательные действия, ты все равно занял позицию, надо копаться сразу. То есть пехота всегда копает. Всегда. Правило без исключения. Mm, интересно прикольно. Ну надо же как-то себя защитить. Ну вообще, да. Лично. Так что давайте. А вот вопрос, кстати, я хотел, тебя интересно было. Что-то что что у тебя много вопросов для негодного к службе. Приезжайте, все расскажу. Ну, я просто любопытный. Ну, рассказывай, давай. Может быть, я тебе. Я не дезертирую, не переживайте. Не знаю, не знаю. Какую-то саркастичную усмешку я вижу на твоем лице. Нет, ну, нет. Я подозреваю, что, -то что -то ты что ходил, По в, ходил в Москве в военкомат с одной лишь целью поиздеваться над сотрудниками военкомата и показать Ни собственную образованность и умение вести э диалог в свою пользу. Я думаю, что так и было. Ни в коем случае. Да, ну хорошо, слушаю вопросы твои. Я вот э, неоднократно видел ролики, где военнослужащие жалуются на бандирование, на экипировку. Это правда? Правда что? Что существуют ну, такие просто... ролики? Ну да. Ну, существуют такие ролики, я их тоже видел. А это фальсификация или правда? Фальсификация что? Ролики? Ну, типа, подделывают ролики специально там... Да, Тут, уж я знаю. Я же не эксперт в вопросе видеомонтажа. Ну, ну, может, может быть, все-таки есть какие-то, не знаю... Э -э -э -э. Ну, что-то может быть правда, а что-то может быть фальсификация. Все, закончился. А я думал, хотел послужить. Выявляется НИК. Их ты, хотел. Их ты, хотел?